السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. आज अल्लाह ताला के फजल से по милости Всевышнего Аллаха сегодня начал свою работу ежегодный съезд Ахмадийской мусульманской общины в Кадиане. Молитесь Всевышнему Аллаху, чтобы эти 3 дня ежегодного съезда прошли благополучно. Пусть те, кто принимает участие в работе этого съезда, добились своей цели. Этой целью является вознесение мольбы Всевышнему Аллаху. Кроме того, необходимо постараться улучшить свои поступки и укрепить свою связь с Богом. Именно ради этой цели принимают участие в работе ежегодного съезда. Необходимо принять участие во всех программах этого съезда и обрести пользу от этого. Необходимо уделить внимание мольбам и обрести пользу от этой духовной атмосферы. Ваши мольбы не должны ограничиваться только вашей личностью. Напротив, вы должны молиться, особенно молиться за развитие общины. Вы должны молиться ради разрушения планов наших противников, которые хотят нанести ущерб общине, где бы они ни находились. Молитесь, чтобы Всевышний Аллах оказал нам свою особую помощь и поддержку. Пусть Всевышний Аллах убережет нас от их зла. Также молитесь за всех мусульман, поскольку существуют некоторые группы и государства, которые проявляют жестокость, используя имя Аллаха и Его посланника, саллаллаху алейхи вассалям. Мусульманин рубит голову мусульманину. Они проливают кровь, совершают убийства и уничтожают друг друга. Мольба является нашей обязанностью, поскольку они проявляют жестокость, используя имя Всевышнего Аллаха и нашего вождя, посланника Аллаха Мухаммада, саллаллаху алейхи вассалям. По причине их зверства
во всем немусульманском мире возникает возражение против ислама и посланника Аллаха Хазрата Мухаммада, избранника, саллаллаху алейхи вассалям. По этой причине сердца мусульман Ахмади подвергаются ранам, поэтому нам необходимо молиться. Особенно это касается тех, кто в настоящий момент находится в обители человека, самозабвенно влюбленного в посланника Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям. Они должны поставить перед собой все эти цели и активно молиться как в индивидуальном, так и в коллективном порядке. Также необходимо возносить мольбы ради той цели, с которой был ниспослан Хазрат обетованный Мессия, алейхиссалам. Его цель заключалась в наставлении мусульман и в донесении истины ислама до тех, кто не является мусульманами, с целью доказать им превосходство ислама, а также для того, чтобы привести их в лоно ислама под знаменем посланника Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, а также для того, чтобы научить их единобожию. Также молитесь за общее состояние мира. Пусть Всевышний Аллах образумит людей, чтобы они уберегли себя от пропасти гибели. Сегодня мир очень нуждается в молитвах последователей Хазрата обетованного Мессии, алейхиссалам. Я обращаюсь особенно к тем, кто в настоящий момент находится в Кадиане. Также я обращаюсь ко всем членам нашей общины. Пусть Всевышний Аллах облагоразумит мир и уму мусульман. Пусть эти люди узнают истину того, что без принятия посланника этой эпохи у них не будет выхода для спасения. Пусть они войдут в Новый год, осознав эту истину. Пусть Всевышний Аллах дарует им разум. Одним словом, Хазрат обетованный Мессия, алейхиссалам, в своих трудах описывал тему мольбы в разных собраниях. Он описывал и разъяснял о том, что такое мольба, условия принятия мольбы, а также о том, что мольба и есть решение каждого вопроса и каждой проблемы. Он подробно раскрыл тему мольбы и обратил к ней наше внимание. В этой связи я представлю вашему вниманию некоторые отрывки из его произведений. Разъясняя основное правило принятия мольбы, Хазрат обетованный Мессия, алейхиссалам, изрек: «Мольба не будет принята до тех пор, пока не очистятся ваши сердца. Ваша мольба не будет принята, если в мирских отношениях в своем сердце вы станете питать ненависть к другому человеку. Следует хорошо запомнить и то, что и ненависть, и злоба не должны проявляться даже в мирских отношениях. Мир и его средства не имеют никакого значения, ради чего вы проявляете ненависть по отношению к другим людям. Для того, чтобы ваша мольба была принята, необходимо забыть всю свою личную ненависть и злость. Вам следует, рыдая, просить прощения у Всевышнего Аллаха за свои грехи. Также вам следует возносить мольбы,
чтобы ваши сердца были свободны от этого. Сегодня противники Ахмадията достигли пика в своем противостоянии. Поэтому нам необходимо молиться в единстве. Когда человек, будучи беспокойным и страждущим, поклоняется Всевышнему Аллаху, Он обязательно приходит ему на помощь. Одним словом, мы должны помнить об этой истине и никогда не пренебрегать ею. Хазрат обетованный Мессия алейхиссалам изрек: у некоторых людей в одно ухо заходит, а с другого выходит. Они не дают места этим вещам в своем сердце. Они не попадают под влияние, сколько бы ты их ни наставлял. Однако помните, что Всевышний Аллах является абсолютно самодостаточным, и Он вовсе не беспокоится о человеке до тех пор, пока он снова и снова взывает к Нему с многочисленными мольбами, пребывая в состоянии большого беспокойства. Посмотрите, когда у кого-то болеет жена или ребенок, или против него возбуждается судебное дело, то какое сильное беспокойство он из-за этого проявляет. Так что до тех пор, пока в мольбе не возникает истинной боли и состояние беспокойства, она является полностью недейственным и бесполезным делом. Беспокойство является условием принятия мольбы. Первым правилом для принятия мольбы является очищение сердца от ненависти и злобы. Вторым условием является беспокойство, как об этом изрек Всевышний Аллах, или кто отвечает страждущими, когда он взывает к нему и удаляет он зло. Одним словом, необходимо проявлять беспокойство в мольбе. Кроме этого, необходима убежденность в том, что Всевышний Аллах принимает мольбы и помогает своим рабам в каждом состоянии беспокойства. Одним словом, я обращаюсь к тем мусульманам Ахмади, которые в настоящий момент находятся в Кадиане, в духовной обители Хазрата обетованного Мессии алейхиссалам. Они будут находиться там лишь несколько дней. Те, кто приехал туда из других мест, должны создать себе это состояние беспокойства посредством своего богослужения и дополнительных молитв. Вместо пустой болтовни они должны молиться и в беспокойстве обращаться к Всевышнему Аллаху, чтобы Всевышний Аллах своей милостью облегчил состояние тех мусульман Ахмади, которые подвергаются трудностям, чтобы Всевышний Аллах нанес поражение их противникам. Разъясняя истинность мольбы и состояние беспокойства, Хазрат обетованный Мессия алейхиссалам изрек: не думайте, что мольба это лишь пустые слова. Напротив, мольба это один из видов смерти, после чего человеку даруется новая жизнь. На языке пенджаби есть поговорка: тот, кто просит у Бога, должен быть словно умершим для этого мира, а тот, кто уже умер для этого мира, может просить. То есть состояние просящего достигает подобия умершего,
От его эго и его существования ничего не остается. Когда человек обращается к Всевышнему Аллаху именно в таком состоянии, то его мольба принимается. Далее Хазрат обетованный Мессия алейхиссалам изрек: мольба действует подобно магниту, она притягивает к себе милость и благословение. Затем, обращая наше внимание к значимости мольбы, дополнительных молитв и к обретению его милости, Хазрат обетованный Мессия алейхиссалам изрек: однако мы хотим сказать следующее. Тот, кто проливает слезы перед Всевышним Аллахом, почитает Его повеление, страшится Его величия. Здесь очень необходимо подчиняться Его повелениям и запретам, а также страшиться Его величия. Что это за границы, которые Всевышний Аллах указал в Священном Коране? Это те границы, о которых нам разъяснял посланник Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, а также те повеления, которые существуют в Священном Коране. Мы должны знать об их величии и не считать их незначительными. Мы должны страшиться Его величия и исправлять себя. Также существует убежденность относительно того, что мы будем наказаны, если ослушаемся Всевышнего Аллаха. Далее Хазрат обетованный Мессия алейхиссалам изрек: если он поймет это и исправит себя, он обретет часть Его милости. Поэтому членам нашей общины следует взять за правило совершать молитву тахаджуд. Пусть немного, но обязательно хотя бы 2 раката, ибо в любом случае он получит возможность для молитвы. Молитвы в это время обладают неким воздействием особого рода, поскольку исходят сопровождаемые истинной болью и энтузиазмом. До тех пор, пока не будут иметь место особого рода трепет и боль в сердце, человек не сможет пробудиться от умиротворяющего сна. Так, пробуждение именно в это время порождает сердечную боль, посредством которой в молитве появляется настоящий трепет и слезы, и именно эти слезы и волнения становятся стимулом для принятия молитвы. Однако, если пробуждаться неохотно и лениво, естественно, в сердце не будет той боли и жгучести, ибо сон устраняет печаль. Однако после того, как человек просыпается ото сна, выясняется, что существуют еще более сильные печали и боли, которые не дают спать. Следует помнить еще одну важную вещь. Наша община должна поступать согласно этой вещи. Она заключается в том, что следует хранить свой язык от ненужных разговоров. Берегите себя от ненужных разговоров, не задевайте чувства других людей. Не ведите неправильные разговоры в отношении других людей, особенно на это следует обратить внимание в духовной атмосфере съезда. В духовной атмосфере съезда большую часть времени необходимо поминать Всевышнего Аллаха. Далее Хазрат обетованный Мессия алейхиссалам изрек: язык является порогом тела. Благодаря очищению языка Всевышний Аллах входит на этот порог. И если он уже стоит на пороге, не стоит удивляться, если он войдет внутрь. Кроме этого, следует помнить, никогда не проявляйте пренебрежение в выполнении прав относительно Всевышнего Аллаха и людей. Тому, кто соблюдает все эти правила, будет дарована способность вознесения мольбы. Мы убеждены в том, что Всевышний Аллах окажет ему милость, и он будет спасен. Также следует соблюдать внешнюю чистоту. Необходимо поступать согласно пословице: «Вначале завяжи путы верблюда, и только затем уповай на Всевышнего Аллаха».
Об этом разъясняется в аяте «Тебе одному мы поклоняемся и к Тебе одному взываем о помощи». Однако помните, что подлинной чистотой является та чистота, о которой изрекается: «Воистину преуспел тот, кто очистил ее душу». Каждый человек обязан совершить преобразование в себе. Однако на милость Всевышнего Аллаха может надеяться тот, кто постоянно возносит мольбы, приносит покаяние, вымаливает прощение и намеренно не совершает грехи. Далее Хазрат обетованный Мессия алейхиссалам изрек: «Грех — это яд, губящий человека. Всевышний Аллах гневается по причине страха. Его гнев может усмирить только любовь и страх перед Всевышним Аллахом». Если существует страх и любовь по отношению к Всевышнему Аллаху, если человек постоянно видит его, то все это спасает человека от грехов. Далее Хазрат обетованный Мессия алейхиссалам изрек: «Спасением от этого является постоянное вознесение мольбы. Следует постоянно приносить покаяние и вымаливать прощение. Мольба приносит пользу только в том случае, если сердце тает перед Всевышним Аллахом, и если вы не можете найти никакого убежища, кроме Всевышнего Аллаха. Тот, кто прибегает к Нему, проливает слезы перед Ним и желает мира от Него, и в итоге будет спасен». Затем, разъясняя, что является истинной мольбой, Хазрат обетованный Мессия алейхиссалам изрек: «Мольба состоит из двух видов. Первое — это обыкновенная мольба, и второе — это когда она достигает своей вершины. Поистине это и является истинной мольбой. Человеку следует постоянно возносить мольбы, несмотря на то, подвергается ли он трудностям или нет, поскольку он не знает о намерении Бога. Он не знает, что произойдет с ним завтра. Поэтому возносите мольбы заранее, чтобы спастись. Иногда бедствие обрушивается внезапно, и человек даже не успевает помолиться. Поэтому молитва, вознесенная заранее, помогает человеку во время бедствий. Здесь Хазрат обетованный Мессия алейхиссалам разъяснил то, что истинной мольбой является только та мольба, которую человек доводит до самой вершины совершенства. И внутри самого человека создается состояние беспокойства. Кроме этого, ему следует возносить мольбы постоянно, а не только во время обрушения бедствий. Далее Хазрат обетованный Мессия алейхиссалам изрек: «Помните, Всевышний Аллах начал священный Коран с мольбой и закончил его также с мольбой. Как сура Аль-Фатиха, так и сура Ан-Нас являются мольбой». Это значит, что человек является таким слабым существом, что не может очиститься без милости Всевышнего Аллаха. Он не сможет развиться в добродетели, пока ему не будет оказана помощь Всевышнего Аллаха. В одном из хадисов повествуется, что все мертвы, кроме тех, кого оживляет Всевышний Аллах. Все заблудшие, кроме тех, кого наставляет Всевышний Аллах. Все слепы, кроме тех, кого Всевышний Аллах одаривает зрением. Поистине, пока не будет обретена милость Всевышнего Аллаха, оковы любви этого мира повиснут как бусы на шее человека. Спасены будут лишь те, кому Он оказал свою милость. Однако помните, что Его милость начинает проявляться с мольбой, поэтому возносите мольбы ради этого. Затем, разъясняя о свойствах верующих, Хазрат обетованный Мессия алейхиссалам изрек: «В Священном Коране ясно изречено: воистину преуспели верующие, те, которые смиренны в молитве своей». То есть, когда человек возносит мольбы, его сердце смиряется и обрушивается на божественный порог с искренностью и правдивостью.
оно полностью растворяется в Боге. Оно просит помощи и милости Бога, очищаясь от всех своих мыслей. Оно обретает такую концентрацию, что в итоге рыдает и плавится. В такой момент для него раскрывается дверь успеха. То есть, когда в нем создается состояние беспокойства и рыдания, его сердце смягчается, и двери успеха раскрываются для него, как об этом изрек Всевышний Аллах. Воистину преуспели верующие, те, которые смиренны в молитве своей. Далее Хазрат обетованный Мессия алейхиссалям изрек: благодаря этому охладевает любовь к этому миру, поскольку две любви не могут ужиться в одном месте. Как сказал некто: ты желаешь Бога и этого низкого мира одновременно. Это всего лишь твое сумасшествие, и его невозможно осуществить. Да, если вы пожелаете только Бога, вам будет подарен и этот мир. Однако вы не обретете Бога, желая только этого мира. Разъясняя о том, что принятие мольбы будет осуществлено только благодаря подчинению и желанию Всевышнего Аллаха, Хазрат обетованный Мессия алейхиссалям изрек: растворитесь в Боге, оставив все свои желания и намерения, исполняйте все желания и повеления Бога, станьте милосердными в отношении себя, своей жены, детей, своих близких и нас, то есть и в отношении Хазрата обетованного Мессии алейхиссалям. Далее Хазрат обетованный Мессия алейхиссалям изрек: ни в коем случае не давайте возможности нашим противникам возражать. Всевышний Аллах изрекает: и из них есть такие, которые несправедливы к самим себе. Есть из них и умеренные, есть и опережающие других в добрых делах. Два первых свойства низкие. Необходимо становиться из тех, кто опережает других в добрых делах. Необходимо всегда двигаться вперед. Постоянно стоять на одном месте не есть хорошее свойство. Посмотрите, ведь стоячая вода постепенно становится грязной. Она превращается в лужу и начинает издавать вонь и скверный вкус. Проточная вода всегда чиста и вкусна, несмотря на то, что на дне этой воды есть тина. Но это не оказывает влияния на нее. В таком же состоянии находится человек. Ему не следует останавливаться в одном месте. Это очень опасно. Всегда нужно двигаться вперед. Точно так же необходимо развиваться в добродетели. Иначе человеку не будет оказана помощь Всевышнего Аллаха, и он окажется без света. В итоге он станет вероотступником и ослепнет сердцем. Кроме этого, для принятия мольбы необходимо, чтобы человек ежедневно развивался в добродетели. Как изрек Хазрат обетованный Мессия алейхиссалям, человек должен постоянно двигаться вперед, подобно проточной воде. Еще в одном месте Хазрат обетованный Мессия алейхиссалям изрек: помощь Всевышнего Аллаха сопровождает тех, кто постоянно движется вперед в добрых деяниях. Они не стоят на одном месте, только они и обретают хороший конец. Мы видим страсть, рыдание и беспокойство у некоторых людей в начале,
но затем они останавливаются и не двигаются вперед. Конец таких людей не оказывается счастливым. Далее Хазрат обетованный Мессия алейхиссалям изрек: Всевышний Аллах в Священном Коране научил нас следующей мольбе: «И улучши для меня долю в потомстве моем». Вместе с улучшением собственного состояния необходимо молиться за свою супругу и детей, поскольку человек часто подвергается испытаниям со стороны жен и детей. Посмотрите, ведь первое испытание Хазрата Адама алейхиссалям тоже произошло по причине женщины. Также и вера Балама против Хазрата Мусы алейхиссалям также стала напрасной. Из Торы мы узнаем об этой причине. Царь того времени подарил золотые украшения жене Балама и попросил ее уговорить Балама молиться против Хазрата Мусы алейхиссалям. Одним словом, часто по причине детей и жен на человека обрушиваются бедствия и испытания. Поэтому необходимо молиться за их исправление. Одним словом, верующему нельзя ограничиваться молитвами и добрыми делами только в отношении себя. Ему следует обратить к этому и внимание своего будущего поколения, чтобы и у них был создан дух движения вперед к добродетели. Еще в одном месте Хазрат обетованный Мессия алейхиссалям изрек: повествуется об одном святом человеке, который плыл на судне. На море начался шторм, и это судно уже было готово перевернуться и уйти на дно. Однако оно было спасено благодаря его молитвам. Во время вознесения мольбы ему было ниспослано откровение, которое гласило: «Мы спасли всех ради тебя». Такое достоинство не обретается с помощью пустых слов. Для этого необходимо проявить огромное усердие. От меня исходит только такое наставление. Всегда старайтесь показывать хороший и добрый пример. Пока ваша жизнь не станет подобной жизни ангелов, невозможно будет сказать, что кто-то из вас уже очистился. Относительно ангелов было изречено: «Делай вашим словам». Хазрат обетованный Мессия алейхиссалям, описывая важность мольбы, изрек: «Да будут благословенны узники, которые пребывают в молитвах неустанно, ибо в один прекрасный день обретут свободу. Да будут благословенны слепые, неустанно молящиеся, ибо в один прекрасный день они прозреют. Да будут благословенны те, кто является обитателями могил и пребывая в поиске вознесения молитв и в поиске Божьей поддержки, ибо в один прекрасный день их выведут из этих могил». Затем, обращая к этому наше внимание, Хазрат обетованный Мессия алейхиссалям изрек: «Да будут благословены те, которые пребывают в неустанных молитвах, которые расплавляют ваши души, заставляют ваши глаза изливаться слезами и гореть огнем в груди с целью привить вам любовь и удовольствие к одиночеству, уносят вас в темные камеры и пустынные джунгли и делают вас одержимыми, трепещущими и забывшими самих себя, потому что в конце концов вы будете одарены милостью. Тот Бог, к которому мы вас призываем, невероятно милостив и милосерден, стыдлив, верен, искренен, жалостлив к тем, кто покорен. Следовательно, и вы также станьте хранящими верность и молитесь со всей искренностью и одержимостью, и Он отнесется к вам со всей милостью и состраданием». Держитесь вдали от мирского шума и гамма и не выставляйте корыстные склоки в форме религиозных расприй.
Будьте побежденными ради Всевышнего Аллаха и примите поражение, дабы стать наследниками великих триумфов. Бог явит чудеса тем, кто пребывает в молитвах, и те, кто просят, обретут сверхъестественные блага. Молитва не сходит от Бога и возвращается обратно к Богу. Посредством молитвы Бог становится так близок, как близка к вам ваша собственная жизнь. Первое благо, заключенное в молитве, состоит в том, чтобы внутри человека происходит святое преобразование, и затем при помощи этого преобразования Бог также производит некое изменение внутри своих свойств. Вообще Божьи свойства неизменны и незыблемы. Однако для человека, в котором имеет место преобразование, он проявляется в некоем ином цвете, который мир не знает. То есть свойства Всевышнего Аллаха неизменны, а изменяется только их проявление для человека, который совершает в себе святые преобразования. Далее Хазрат обетованный Мессия, алейхиссалям, продолжил. Другими словами, Бог становится как бы иным, хотя остается тем же самым, но новое его явление выставляет его в неком ином свете, и тогда величие этого его нового проявления делает для преобразованного человека ту работу, которую он не делает для других. Это и есть то самое чудо. Хазрат обетованный Мессия, алейхиссалам, обращал наше внимание к совершению добрых деяний и вознесению мольбы в молитвах, также к тому, чтобы мы показывали хороший пример. Еще в одном месте Хазрат обетованный Мессия, алейхиссалам, изрек: членам нашей общины необходимо показывать хороший пример. Если чья-то жизнь после принесения обета верности также останется несвятой и грязной, если он не показывает хороший пример, если его поступки и убеждения остаются такими же слабыми, то он является нечестивым. Он опозорит общину и сделает из меня посмешище. Плохой пример создаст ненависть в других людях, в то время как хороший пример притягивает людей. Сегодняшний и завтрашний день человека не должен быть одинаковым. В убытке находится тот, чей сегодняшний и завтрашний день одинаков в добродетели. Не будет напрасным тот, кто обладает совершенной верой в Бога. Посредством него будут спасены сотни тысяч жизней. Как я уже приводил пример одного святого, который находился на судне, и ради него были спасены все. Именно такую ревность Всевышний Аллах проявляет ради своих рабов. Нашим оружием является мольба, поэтому необходимо обратить свое внимание к молитве. В отношении Хазрата обетованного Мессии, алейхиссалам, не было сказано, что он возьмет в руки меч и станет воевать. Было только упомянуто, что неверные станут погибать от его дыхания, то есть он будет делать все свои дела только посредством мольбы. Он изрек, что мы сможем достигнуть всех своих целей только посредством мольбы. Мольба обладает огромной силой. Затем он рассказал один рассказ. Однажды некий царь решил напасть на одну страну. По пути некий факир схватил поводья его лошади и сказал, чтобы царь не шел вперед, иначе он сам будет воевать с ним. Царь с удивлением спросил его: «Ты же без оружия, как ты будешь воевать со мной?» Факир ответил: «Я буду воевать с тобой с помощью оружия предрассветных молитв, то есть при помощи молитвы тахаджуд». После этого царь сказал: «Я не смогу противостоять тебе», и вернулся обратно. Одним словом, Всевышний Аллах вложил огромную силу в мольбу. Далее Хазрат обетованный Мессия, алейхиссалам, изрек: мы можем достигнуть всех своих целей только посредством своих молитв, обращенных к Всевышнему Аллаху. Мольбы, обращенные к Всевышнему Аллаху, обладают великой силой. Всевышний Аллах в откровениях снова и снова повторял мне, что достигнуть чего-либо можно только посредством мольбы, обращенной к Всевышнему Аллаху. И единственным нашим оружием является мольба. И кроме этого у нас нет никакого другого оружия. И то, что мы просим тайно у Всевышнего Аллаха, Он делает явным. Во времена предыдущих пророков Всевышний Аллах наказывал противников посредством самих пророков в виде войн. Однако Всевышний Аллах знает о моей слабости, и поэтому Он взял все наши дела на себя.
Для достижения этой цели есть только один путь, который недоступен пониманию черствых богословов и философов. Если бы нам была дозволена война, то для этого нам были даны все необходимые средства. Если наши мольбы будут направлены на достижение одной цели, то все лжецы будут уничтожены сами по себе. Согласно моему мнению, нет более острого оружия, чем мольба, обращенная к Всевышнему Аллаху. Счастлив тот, кто понимает эту мудрость и то, посредством какого пути Всевышний Аллах желает развивать религию. Во времена Хазрата обетованного Мессии, алейхиссалям, все наши противники потерпели поражение и были уничтожены. И сегодня мы обретем победу над противниками только посредством молитв. Одним словом, это то самое оружие, которым Всевышний Аллах одарил Хазрата обетованного Мессии, алейхиссалям, ради развития религии. Его последователи тоже должны использовать это оружие. Благодаря этому оружию, иншаллах, он выведет нас из всех трудностей и уничтожит всех наших противников. Одним словом, каждый мусульманин Ахмади должен обратить на это внимание. В конце своей проповеди я хочу обратить ваше внимание на одну мольбу Хазрата обетованного Мессии, алейхиссалям, вознесенную им за умму мусульман. Он молился за своих братьев-мусульман. Он молился: «О мой владыка, прими мои мольбы за мой народ, выслушай мои рыдания за моих братьев. Я обращаюсь к тебе посредством твоего пророка, являющегося печатью пророков и заступником грешников, заступничество которого будет принято. О мой владыка, выведи их из мрака в сторону своего света, веди их к себе из отдаленных пустынь. О мой владыка, помилуй тех, кто проклинает меня, тех, кто препятствует мне. Спаси этот народ от гибели, введи в их сердца свое наставление, прости им грехи и ошибки, окажи им свою милость и одари их покоем, исправь и очисти их, одари их глазами, которыми они могут видеть, одари их ушами, которыми они могут слышать, одари их сердцами, которыми они могут понимать. Одари их светом, который они примут. Смилуйся над ними, прости им то, что они говорят. Ибо этот народ не ведает, что творит. О мой владыка, создай между мной и моими братьями средства для примирения ради посланника Аллаха, Хазрата Мухаммада, избранника, саллаллаху алейхи вассалям, ради его высочайшего статуса и ради тех, кто бодрствует ночами, ради тех, кто воюет днем, ради скачущих коней и ради путешествия, которое совершается в сторону матери селений. Раскрой их глаза, освети их сердца, разъясни им то, что ты разъяснил мне, учи их путям богобоязненности, прости им то, что уже прошло. Моя последняя мольба, вся хвала надлежит Аллаху, владыке высочайших небес.
Пусть Всевышний Аллах раскроет глаза умми мусульман. Пусть они станут его помощниками. Пусть они станут его помощниками, ниспосланным Богом Мессией, вместо того, чтобы противостоять ему. Пусть Всевышний Аллах одарит нас достоинством вознесения мольбы. Участники ежегодного съезда в Кадиане должны обратить на это особое внимание. Пусть их участие в работе ежегодного съезда станет причиной их преобразования. Пусть Всевышний Аллах одарит нас всех этой возможностью. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر